На всех автомобилях современных, у которых воздушная тормозная система, устанавливают полимерные воздушные трубки. То есть это МАЗы, КАМАЗы, Уралы, импортные автомобили, Скани, Вольво, устанавливаются вот такие трубки. Разумеется, эти трубки со временем могут перетираться, либо пережиматься и приходить в негодность. Возникает необходимость их ремонта и замены. В магазинах продаются вот такие ремкомплекты на эти воздушные трубки. Также продаются готовые наборы с трубками. Допустим, вот как эта трубка из набора для автомобилей КАМАЗ. Она уже готова, с обоих сторон заделана. В наборе находится комплект разной длины для каждого узла. Также они продаются погонажом. Они бывают как черного, так и синего, других цветов. Цвета зависят от производителя и давления, на которое рассчитана эта трубка. В данном случае вот эти трубки рассчитаны на 12 кг сжатого воздуха. Как мы видим, наборы бывают разные. Все они, допустим, для этой трубки диаметром на 10 мм. То есть в набор у нас входит гайка, непосредственно фитинг зажимной, клин и кольцо уплотнительное. Режутся трубки в основном, я режу их обычным резаком для медных трубок. Кто-то их режет ножом, но резаком резать лучше. Получается ровный хороший срез. В чем разница этих ремкомплектов? По цене они отличаются почти в 4 раза. Ремкомплекты. Получается, самый дешевый ремкомплект у нас средний. То есть, как вы видите, наборы трубки автомобилей КАМАЗ собраны именно этим ремкомплектом. Давайте посмотрим. Во-первых, гайка. Не знаю, видно, не видно, передает ли камера. Внутри конус, который должен прижимать фитинг. Он, мягко говоря, драный. То есть его сверлили, прям видно сверление. Очень некачественно. В принципе, может уходить в воздух через такую вещь. Сам фитинг тоже. Фитинг он сделан не очень аккуратно. Видно сварной срез, видно вам его нет, где сваренная часть, это трубка вареная, из которой сделан элемент. Он тоже будет рвать пластмассовую трубку. И в дальнейшем может, во-первых, лопаться, а во-вторых, утекать воздух через вот это, мягко говоря, конструктивная недоработка. Сам клин. Это обычная трубочка, подходящая по внутреннему диаметру. Но она очень сильно заужена, потому расход воздуха через эту трубку будет очень-очень маленьким. То есть это самый главный недостаток. Дальше по цене идет вот этот ремкомплект средний. Опять же мы видим, что очень некачественно сделана гайка, но она уже кадмированная. Клинышек, фитинг опять же сварной, то есть тот же самый недостаток. Но клинышек уже выполнен из меди, диаметр достойный, не будет портить трубку. Ну и самый дорогой из них, то есть мы видим, гайка сделана гораздо лучше, она уже выполнена точением. Фитинг двойной, с двойной кромкой, то есть прижимная часть гайки, прижимная часть монтажная, которая будет устанавливаться в штуцер. Латунный клинышек, опять же, не зауженного диаметра, ну и, разумеется, колечко. То есть самый хороший из них это вот этот фитинг, вот этот набор. Больше всего мне нравится фитинг. Выполнен очень хорошо и качественно. В чем главное достоинство вот этих трубок? Они не гниют. То есть утечки воздуха из них практически отсутствуют из-за причины старости. В современных механизмах уже решен главный недостаток, это отведение влаги. Стоят осушители централизованные воздуха, потому на морозе греть трубки не нужно. Как собирается? То есть берем гайку, одеваем в первую очередь, одеваем клин конусом к гайке плоской стороной к соединению. Потом клин. Все, соединение готово. Дальше. Колечко здесь уплотнительное. И элементарно все это дело собирается на штуцер.
Такое хорошее колечко. Все. Соединение собрано быстро, удобно, хорошо. Никакой пайки, никакой вырисовки, ничего. Вот эти штуцера, клинышки, они более толстые, потому их нужно осаживать на теплую трубку. То есть трубку изначально нужно погрузить в теплую воду, кипяченую, хотя бы градусов 90, подержать 3-5 минут и после этого вдавить вот этот клин. Тогда он будет держаться более надежно. Вот, в принципе, и все. Что я хотел сказать вам по трубкам.